Давай, <Piepanyak> no <pimactic「rimmed fredina> <рам> давай, Развернули. Глеб, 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 давай, давай, давай. Крути, крути, крути уже. Давай, давай, встань. Глеб, молодец. Давай, давай, газуй, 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 манавей, да. Газуй. Девочка. Давай, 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 давай. Так, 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 так. Андрюха, молодец, давай! Раскрутил, раскрутил! А, это тайка, Это же Вот немножко. Я корягу одну за... А, еще одну. так получается легко. Да? Опа. У кого-то рем комплект есть. Леди. Есть лапки тут. О, давай ладно. А? У тебя десятка или что? А есть это? Давай, ну, если да. хочешь, эти колесо дам. А у тебя найнерское? Да, Тебе колесо дать или нет? А я найнерсное? Да. Да? О, блога, супер.

Нормально Давай, давай, Благодарю сорвало, да? Да, Духа, хватит тебя на дебиль? Да. Ну, если что, там подкачаешь на та такт да, да, да ну, легко, говорит, получается А ну Мы делали трассу, никто не едет, два человека едут. Бы. Так они не едут, они сами. i just Vai ditou a carro. Não Dá. на гонке. И прежде всего хочу поблагодарить тех людей, без которых бы эта гонка, наверное, бы не состоялась, которые помогли мне нам в организации этой гонки. Огромное спасибо. Даже не знаю, с кого начать. Навер, наверное, хочу начать с нашего повара, чудесного человека, моего друга Николая Николаевича. Он нам сегодня готовил. Расскажите, вам понравилось то, что он готовил? Было вкусно? Николай Николаевич, это вам аплодисменты. Вот. Да, вообще золото человек. Он, с ним еще можно интересно пообщаться, очень на здоровские вещи. Хочу поблагодарить э, Иру, которая вот нас приютила и дала нам электричество. Вот эта женщина чудесная, она нам тоже приютила. Здесь помогала полуужгарда организация этих соревнований. Мы все делали практически своими э, силами. Конечно, очень благодарен своим ребятам из клуба Гонзайра, молодым гонщикам, которые, мало того, что они все знали, что очень настраивались на старт, но тем не менее... Вы видите, мы тут и на протяжении полугода копали, и последние пять дней тоже размечали и расчищали трассу. И хотел бы даже перечислить их всех, но боюсь, кого-то забуду. Вот, Короче, всем моим бонзайровцам спасибо большое, ребята, что помогли мне. Я это очень ценю. Вот. Хорошо. Там нам еще помогали такие бренды, как «Кананделл» разметкой. Помогал очень мощно Котубайк, выставил звук. Кто нам еще помогал? Еще помогал мой друг Олег Сурнин. Он привез такие здоровские палатки ливийское пиво. Его сейчас нету, но он приедет, я его обязательно передам. А, зато пиво. Да, ребята пьют его. Хорошо. У нас есть результаты, есть дипломы, и давайте начнем вручать, не будем откладывать это в долгий ящик, потом я еще может, скажу заключительное слово, или вы расскажете. У нас участвовало двое детей на нашей дистанции. И награждаем Плавайка Василя за второе место в категории Дети и Мартынова Дениса. Тоже молодое панзаровское поколение, ребята только начали. Аплодисменты аплодисментов. спасибо. Так. Хорошо, теперь ä, награждаем ä, любителей почеткипсев, как у нас тут написано, за десятое место награждается Кудашов Дмитрий, Димок, вот человек, который упал еще на первом круге, потом. Ä, добрибал, в общем-то, и отыграл было очень много позиций. Девятое место Василий Валерий. Восьмое место, ну, совсем юный Бонзаровец, Драготом очень приятно. За него болела тут вся семья. И вся семья очень активно помогала. Вот кого я хотел забыть. Забыл ну, поблагодарить еще всю семью Тома. Это чудесные люди. Поэтому здорово, что у них все. Такой классный сын. кроме всего того, что он хорош, он еще здорово ездит. Седьмое место. Гирыч Андрей. Гироч Андрей. шестое место Макар Ростислав, ну что-то вот местные как-то зачастили, чувствуется сразу новый, ну, сразу понятно, да, что местные ребята тут имели небольшое преимущество, в общем-то самое маленькое. Так, пятый неизвестный, мы его пропускаем. Четвертое место Головченко Вячеслав, вот это не угородец, точно. Третье место, вот уже добрались до да, подиума Шулежинский Владимир. Да, вот человек, который болел, падал вчера, и. Рексиса, да. В категорию. Чепаренко Геннадий. А, вот. вот это мощный Канандел вот. И победителем на этом этапе в категории награждается Тов Кристиан Ужгород Банзара. Хорошо. Награждение, аплодисменты, фотографии, если можно сфотографировать их на память. А, да, эти ребята сегодня задавали тон нашей гонки, нашей трассы. Спасибо большое. Переходим к мастерам 40+. За шестое место награждается Фендик Андрей. Да. Пятое место награждается э, ключников Сергей. Уехали. А кому-то можно передать знает ключников Сергея, да? да? Давайте мы. Угу. А, четвертое место Ценцо Юрий. Он тоже уехал. Кто-то может передать так. Юрию Ценцо? Вот спасибо большое. И э, третье место а, Апроду Петр. Тоже уехал, да? Давайте, Иван, Иван найди медаль. Хорошо, передайте, пожалуйста. И... За второе место награждается Петрович Виктор. Первое место уже уехало, и, да, и Виктору придется вот одиноко сразу стоять на трех тумбочках. Да. А, хорошо, поздравляю. Сегодня у них, конечно, была, мы упустили, и ветераны мастеров по дистанции утяжеленной, усиленной, и они это с честью выдержали. Первый человек уже получил награду «Фотонюк» из города Киев, в общем-то, и мы уже поблагодарили. За третье место в категории Giant 50+ награждается Драгула Александр, город Хуст, тоже отличный человек. Здорово, что приехали. Второе место Волычка Томас, так, тоже город Хуст здорово, что ветераны наконец-то подтянулись хоть на какой-то кросс кубок. кулак. Правда, мне кажется, из шоссе попали с огня до в полыми, да? Да. Так и было. И... Угу. И победителем в этой категории стал Мажоровский Валерий, человек, который уже 8 суток не спит, наверное, за рулем. Проехал у нас на целую всю Украину. Что ж, еще раз поаплодируем нашим мастерам. Эти люди показывают, как надо строить свою жизнь, и э, что здоровье спорта не заканчивается на 40 лет или 30 годам. И это очень важные компоненты, которые, на которые нас следит до самого-самого-самого. До, до, до да, большое спасибо, что вы есть, и, мы, и большое спасибо, что приехали. В категории женщины за четвертое место награждается Трухова Татьяна. Девочкам, я хочу особо их поблагодарить и извиниться. Я знаю, как им тяжело было здесь. И они э, мне вчера просто говорили, что мы, конечно, тебя уважаем, Леша, но мы не поедем, ты уже извини. Сегодня пере, как бы переспав с этой мыслью трассы ночи, ночь, они все-таки решились, я за это очень вам благодарен, что у нас тут не получилось как бы нулевого женского старта. Второе место Горькавая Елена. Третье место, прошу прощения. Третье место Горькова Елена. <воспоспоспоспоспоспоспосп>... Второе место Виюк Ольга. <воспосп>... Есть Ольга? И победительницей на этапе среди женщин на четвертом кубке, любительском кубке стала Полина Годлевская. Так вот, ее сидят. Молодец, Поленко. Поздравляем. Девочки, вам огромное спасибо, что вы приехали. Я... И что вы выдержали эту трассу. Это было действительно героически и здорово. Мы за вас очень переживали и здорово, что вы все целые живы и здоровы. Вы нам еще нужны не только для спорта. Перейдем к награждению категории э, мужчины. Сегодня они ехали вот как раз. Тут трассу я ему уже перед стартом говорил, этот трасса сделала специально под этот чемпионат, и мы не знали вообще, как все получится. И были и моменты, и я тоже для себя понимаю, что не все вышло так, как хотелось, и трасса у нас может быть не оптимальная, но люди боролись, люди доехали, и вот это спорт, это наша жизнь, и на том мы и мужчины в конце концов, чтобы бороться чего-то достигать и не боялись трудностями. За десятое место награждается э, Это, да? Так, я не путаю. Ну, Качанов Александр, такого ведь нету, правда? Но зато я точно знаю, что есть Касьянов Александр Мукачевец. И, наверное, в протоколе просто э, неправильно записали. Так, ну это Мукачево, мои друзья из Мукачева, я точно их знаю, это Касьянов Александр, мы их, я вспоминал, болели, ладно, они уже уехали. Вот его друг, девятое место, Морозов Василий, уехал, да? Они вот просто не местно как бы местные, они не знают, что на ЛКУ награждается 10 категорий, ребята боролись. Восьмое место, Бакинский Даниил, вот, спасибо, молодец, Даня это действительно герои, и все эти 10 мест это настоящие бойцы. Сегодня трасса требовала очень хорошей не только физической, но и технической подготовки. И те, кто ее преодолел, я думаю, все заслуживают того, чтобы здесь стоять. Седьмое место Гриценко Андрей. Шестое место Хлопов Олег. Кто-то может передать Олегу грамоту? пятое место — Косецкий Сергей. Ой. Автор знаменитого ролика фейсбучного, который вызывает восхищение у всех любителей словесности. Четвертое место — Козловский Вова. Третье место Good Lab at Второй этот фактор называется а, Антон Пустовит, лидер нашего кубка, который вообще не дает пока никому никаких шансов. Да? А... Чемпионы